Когда ты там худеешь, не худеешь, считаешь БЖУ, одна история. Спортивный результат, вот эти все, да, там целые вот эти там и тушки, и крылышки, и все на свете. Вот эта вся история с любые части там курицы, да в принципе любого мяса, они подходят для питания, там и субпродукты, для питания спортсмена. Очень даже вполне себе. Очень жаль, что я давно эту курицу не ем, потому что, ну, уже все. Курица, она